Мы имеем а, ситуацию, при которой на улицах хваляется оружие, на улицах валяются бронежилеты, каски, там, элементы военных, там, камуфляжи и так дальше. Mm -hmm. Бандиты бросают, пытаются смешиваться с местным населением. Насколько им это Население берет, несет это к нам на блокпосты. То есть, по сути, это на самом деле мирный план Порошенко, когда народ сдает только под давлением уверенной силы. Понимаете? А я считаю, что это правильная ситуация. Если, предположим, террорист спрятался. Подмирное население. Во-первых, население у нас очень неоднородное. Я не знаю, как ему удастся спрятаться, чтобы никто про него ничего не знал. Ну, а их что среди населения, симпатики, а бодиты вот. латентно симпатичные? есть вторая ситуация. Я вас адресую сейчас к Мариуполю. Да, у нас все-таки громадный опыт сейчас антитеррористической борьбы. Когда мы освободили Мариуполь, после этого и до сих пор там работает специальная группа уголовного розыска. Который возглавляет и курирует Василий Федорович Паскал, начальник, Миссари... Уголовного... Миссари... начальник уголовного розыска страны, ага. создал специальную группу, которая там работает. И с местными, и с этими. Чем они занимаются? Только тем, что занимаются точечно теми бандитами, которые а, инициировали этот процесс, поддерживали, финансировали и сейчас прячут. И это очень эффективно работает. Вот после военной операции, после полицейской операции, в хорошем смысле широкой, да. Вот такая точечная акцентация, она великолепна.